Меня зовут Павел, я являюсь директором компании «Автогрант». Мы занимаемся поставкой расходных материалов на автомобильные дилерские станции. Здравствуйте, меня зовут Юрий, я занимаюсь бизнесом. Меня зовут Эдуард, я руководитель компании World Foods. Мы импортируем газированную воду из Европы. Меня зовут Джульетта, я бухгалтер компании ООО Business. Мы занимаемся предоставлением бухгалтерских услуг. Здравствуйте, я директор компании «Всем хорошо». Мы занимаемся реализацией свадебных аксессуаров. Здравствуйте, меня зовут Зара. Я коммерческий директор компании «Оквент». Мы занимаемся вентиляцией, кондиционированием, также установкой. Обратившись в самосклад, нам помогли решить вопрос с складскими помещениями. Предоставили огромный выбор помещений на выбор от 2 до 50 квадратных метров. Здесь очень удобно комбинировать, сколько тебе необходимо квадратных метров, сколько тебе их предоставили. Почему я выбрал самосклад? Потому что это круглосуточный доступ к своему боксу. Безусловно, круглосуточный доступ является одним из важнейших факторов моего выбора именно компании Так Как здесь круглосуточный доступ, все охраняемо, безопасно. Наши водители могут подъехать в любое для нас удобное время, загрузиться. Безусловно, у меня не болит голова об охране наших помещений. Мы снимаем свой замечательный, уютный офис у компании «Самосклад». Мы выбрали именно самосклад, потому что здесь очень удобно, очень красивое помещение. Здесь мы всегда можем снять себе дополнительно бокс, в которых мы можем хранить свои многочисленные архивы. Удобно. Склад и офис находятся в одном под одной крышей в одном помещении. Мы всегда рекомендуем самосклад всем нашим партнерам и поставщикам, так как это очень удобно, очень доступно и очень красивый сервис, который